Зірка Трохи Малисенка закотилася в той же рік, коли з усіх постів зняли його високого покровителя Микиту Хрущова. Колишнього директора Інституту генетики влаштували завідуючим лабораторії експериментально-наукової дослідницької бази Академії наук СРСР, де він благополучно і непомітно провів останні роки свого активного трудового життя. Період перебудови було дуже модним публікувати в газетах різноманітні історичні викриття. Частина з них дійсно поступово ламала давно існуючі стереотипи, а частина породила нові історичні міфи, особливо в тих випадках, коли в погоні за сенсацією автор не витрачав час на серйозне розслідування. Однією з таких сенсацій стало ствердження, нібито фашистський меч кувався в СРСР. то наша украина у не дружит из майбутним агрессором зайшла за далеко договор о военном сотрудничестве правда он был подписан началось военное сотрудничество 22 года после подписания договора в РАПАЛО. это Геноевской конференции где э, советская россия была страной изгоем потому как uh, она вела переговоры uh, в исключительно жестких условиях. От нее требовали возвратить долги всем странам uh, за конфискованное имущество, за потерянные вклады и так далее. И Германия была изгоем, она потерпела поражение в Первой мировой войне. И вот две страны изгои нашли друг друга. На момент подписания этого договора существовала национал-социалистическая партия. И Адольф Гитлер уже вимовляв эмоциональные промовы в баварских пивных але тоді до справжньої влади йому було далеко, як до зірок. По этому договору Германия смогла обойти те запреты, которые были на нее наложены. Вот. Поэтому э, началось сотрудничество э, Советского Союза, но не с Вермахтом, а с Рейхстфером. Это армия Веймарской республики. Веймарская республика как бы такую угрозу, как Германия, не представляла. И как вот образно выразился один из ученых, говорить о том, что это сотрудничество с будущим агрессором, все равно, что говорить о том, что в маленьком ангелоподобном э, ребенке можно э, разглядеть будущего насилия насильника и убийцу. Вот. Так что начавшееся соглашение было ну, тогда взаимовыгодным. То есть, конечно, Советский Союз предоставлял возможность а, дать образование а, танкистам, летчикам на своей территории. Более того, он принял военные заказы, которые исполняли на его территории. Но он за это получил доступ к новейшим технологиям. Ведь в Первой мировой войне Германия а, проявила себя как страна с хорошими технологиями и возможностями. Поэтому сейчас эти возможности были через Веймарскую республику, эти договоренности как бы сообщены Советскому Союзу. Так что Советский Союз продолжал сотрудничество с Вейморской Республикой до 1933 года, а потом после прихода Гитлера к власти сотрудничество временно как бы было свернуто, но а потом возобновилось опять, но это уже было как бы продолжением того, что было заложено раньше. Поэтому все эти школы там в Липецке, заводы, вот эти химическая станция, вот все это результат договоренности именно с Веймарской республикой. 1925 і 26 роках світ побачили два томи книги, яку автор назвав чотири з половиною роки боротьби проти брехні, дурості і боягузтва. А видавець лаконічно скоротив до назви Моя боротьба. Після путча 1925 1900. 23 -го года. Гитлер был заключен в тюрьму, а Гесс бежал. Сначала Валь побежал, но потом, узнав, какое там э, смешное наказание получил Гитлер, Но ну, мы дали 5 лет, но реально просидел, просидел год. Гесс решил вернуться, его тоже посадили в тюрьму на 7 месяцев. Вот условия у них были более чем комфортные. С таких комфортных умов Гесс надумал взять свою корость. Скориставшись вильным часом, написать подручник по нацизму. Без сомнений, это была его идея, его, а не Гитлера. Его часто посещал в то время известный в Германии автор геополитических идей Карл Хаусхофер. И вот он как раз обсуждал с Гессом идеи превосходства германской нации, идеи взращивания особого человека, который был бы потом человеком будущего, человеком, который будет строить этот третий рейх во всем мире. А потом Гесс вечером, после разговора с этим геополитиком, приходил к Гитлеру и обсуждал эти идеи с ним. И именно он побудил Гитлера написать «Майнкамф». Вот. Гитлер идеей поначалу загорелся, но потом а, зачастую Манкировал, ленился, и поэтому Дес взял на себя фактически работу ор менеджера, ор организатора. Он каждое утро приходил к нему в камеру, будил его, заставлял садиться за стол вот, и писать, писать, писать. А впоследствии у Гитлера было не бойкое перо, в отличие от Деза, а впоследствии правил его. Причем правил а, творчески, то есть он не просто там стилистически вносил какие-то изменения, он дописывал от себя что-то, усиливал акценты и прочее. Вот исследователи, которые читали письма Десса к его невесте Ильзе, пришли к выводу, что очень хорошо просматриваются вот эти его правки как раз в сюжетах о расовой неполноценности отдельных наций. То есть буквально один к одному в цитаты из писем. Вот. И необходимости взрастить нового человека. Ну и о том, что вы, значит, гитлеровцы арийцы. Вот. Поэтому Дес, Дес фактически является как бы соавтором этой книги. После перелета Рудольфа Гесса до Великой Британии в первой половине травня 1940 Першого року шляхи колишніх товаришів звичайно розійшлися. Незважаючи на обіцянки, Гітлер після цієї події не дописав у «Майн кампф» жодного нового рядка, що теж якоюсь мірою підтверджує авторство Геса. Ідея взрость нового чоловіка отримала не тільки розвідтю, але й реальне воплощення. 1936 года были созданы учреждения под названием «Лебенсборн», то есть «Источник жизни». Эти учреждения первоначально предназначались для женщин, которые забеременели от фашистских офицеров и, будучи не замужем, не имели возможности взрастить потомство или были отторгнуты своей семьей, например. Кстати, вот эта идея, что женщины должны беременеть от нацистских офицеров, очень популярна была среди их руководителей. Они говорили так, что что если у офицера, у жены есть четверо детей, то почему бы ему еще не оказать услугу тем или другим женщинам, которые детей не имеют? Это будет одновременная помощь государства. Вот. В особенности СС, кстати, и Дебельс, и Борман, вот, которые были хорошими семьянинами сами по себе, эту идею считали весьма плодотворной. Но в особенности усердствовал Гиммлер, который буквально своим подопечным офицерам СС приказывал изменять женам. То есть он говорил, что они должны помочь Рейху наковать новых солдат. И вот Женщины, которые впоследствии вынашивали этих детей, зачастую своей семьей были отторгнуты. То есть родители не всегда понимали такую вот необходимость, родители этих женщин. И их брали в эти, в эти учреждения Лебезборд на полное государственное обеспечение. Более того, они числились там даже не пациентками, засекречено все было, они находились там в лесах. Они числились служащими партии, то есть это партийное дело. На відміну від Норвегії, де згодом схожих на арійський ідеал краси жінок забирали в такі лебензборни і утримували там силою, в Німеччині внаслідок пропаганди знайшлося чимало осіб, які сповнені гордістю пішли туди добровільно. впоследствии идею решено было развить еще дальше. И поэтому сюда попадали не просто женщины, случайно забеременевшие, не имеющие возможности вырасти детей, а было поставлено на поток просто дело отбора соответствующих женщин как бы производительниц. А какие были критерии? Ну, во-первых, она должна была предоставить доказательство, что она чистокровная арийка, родословную ее проследить не менее, чем на два поколения и быть совершенно здоровой и не иметь наследственных заболеваний. А мужчины рекомендовались им, ну, вот в основном направляли офицеров СС, вот, голубоглазые, голубоглазые блондины, арийцы, то же самое с таким безупречным происхождением. Кстати, офицеров СС даже специально, даже с передовой, иногда командировали в краткосрочные командировки для того, чтобы они приехали в этот Лебедсбурн и отдали свой долг государству, зачав новых детей. Причем это нельзя назвать, допустим, домом терпимости или там, публичным домом. В публичном доме мужчина имеет право выбора. Да? А здесь пришедший офицер не имел права выбора женщин. Это выбор осуществлял медперсонал, который смотрел, какая женщина наиболее способна к зачатию в этот момент, и отправлял мужчину именно к этой женщине. То есть это своего рода как бы селекционная станция. Гитлер сразу вызначил майбутнє вихованців Лебенсборнів. У нас зросте молодь, від якої здригнеться світ. Я хочу виховати жорстоку, власну і люту молодь. Функціонування джерел життя завершилося в 1945 році. Эксперимент не удался. Дитлеровские, дитлеровские генетики просчитались. Впоследствии, значит, ну вот действовало это с 1936 по 1945 год. То есть они вырасти до взрослого состояния не успели. Но когда оценили как бы потенциал, уровень развития детей такого возраста, оказалось, что около половины из них ниже по уровню развития, чем дети, воспитывающиеся в обычных семьях. А около 20% вообще слабоумные. Многие из этих детей впоследствии испытали на себе э, горькую судьбу изгоев когда закончилась война и стало известно вот об этих лебензборнах, эти дети, их, их потом иногда брали в семьи, там, но потом, когда становилось известно, кто они, откуда они, значит, их изгоняли из семей. Вот они несли на себе как бы печать вот этих фашистских ублюдков. И зачастую, зачастую они всю жизнь как бы чувствовали себя изгоями. Но вот уже в конце 20 века даже в Норвегии была организация, которая объединила этих пострадавших как бы детей, этих детей подарков фюрера Лебезборна, они предъявили правительству миллионные иски за свои моральные страдания, поскольку они, результат эксперимента, совсем не были виновны в том, что вот было задумано Гитлером. История знает несколько примеров, когда так называемые дарунки фюрера дивом находили своих справжніх матерей. Но все женщины откидали их, как живый спогад про минулое. На світі існує ще багато історичних міфів. Розвінчувати їх ми будемо у наших наступних програмах. До побачення, шановні глядачі, до нових зустрічей!